Всем привет! Сегодня 5 января, и мы наконец-то выбрались с друзьями на природу для того, чтобы затестить наш новый продукт. О нем мы мечтали еще со времен Ераза, но ничего подобного на рынке не было. Если, кстати, вы помните Ераз и вы с нами с тех самых пор, напишите обязательно об этом в комментариях, посмотрим, сколько вас. Так вот, ничего подобного на рынке не было, и мы с нашим другом-инженером создали его самостоятельно. И я думаю, что он вас приятно удивит, а многих даже порадует. Знакомьтесь, это наш камин. В Канаде подобные печи очень распространены, их используют повсеместно в tiny house, в автодомах и так далее. И мы у канадцев эту идею немножко подглядели, но, естественно, доработали. Его габариты: ширина 330 мм, высота 340 мм, длина 290 мм, глубина топки 210 мм, что делает его самым маленьким камином на российском рынке. Сверху мы видим бортик. Бортик этот несет не только декоративную функцию, он съемный для того, чтобы можно было ставить сюда более габаритную посуду. Но и так полноразмерный чайник сюда без проблем влазит. Мы вдохновлялись канадской версией печки, но на канадской печи нету даже элементарно зольника и колосника. У нас есть и колосник, и зольник. Здесь у нас осуществляется поддув. Также у нас стоит стекло специальное для каминов толщиной 5 мм. Оно жаропрочное. Практически весь камин сделан из стали 5 мм, как у полноразмерных печей. Вся навеска выполнена из стали 3 мм, включая дверцу. И в чем преимущество перед остальными продуктами на российском рынке? Все, включая навеску, вваривается изнутри. У нас есть единственный шов, вернее два шва позади печки. Тело камина гнется практически в закрытый контур, и сюда вваривается одна стеночка. То есть, если мы его наклоним вот так, здесь мы не увидим ни одного сварного шва. Выход сделан по стандартной 80-ю трубу из нержавеющей стали, которая продается в любом строительном магазине. Попрошу не обращать внимания на ручки. В ручки временные, мы просто экспериментируем пока. А так как это концепт, мы решили попробовать ручки и металлические, и деревянные, разные формы. Наверняка вы обратили внимание на полочку, которая находится под дверцей. Дело в том, что она несет функциональный характер. Это для того, чтобы окалины и зола не падали на пол. Это дает дополнительную безопасность. Мы собрали вот такой вот забавный конфиг. Просто кусок фанеры, кусок жести, и все это прекрасно работает. Если вы подобный камин захотите установить к себе в автомобиль, либо в прицеп, либо в маленький дом, то, вероятнее всего, вам понадобятся какие-то другие решения. И желательно, чтобы это была сэндвич-труба, так как это максимально безопасно. Но мы люди фартовые, везучие, так что у нас такая история. И, как видите, мы целые, и ничего не загорелось. Ну и приятная новость: наш камин вы можете приобрести. Ссылочки будут в описании. В последнее время мы не часто снимаем видео такого формата. И нам даже стали писать, куда же вы пропали, как ваше путешествие, как дела с проектом. Ребят, хочу напомнить, что у нас есть другие соцсети, которые мы очень активно ведем. Как раз таки там вы можете наблюдать за всей нашей жизнью подробно. Я показываю, транслирую все наши приключения, путешествия, постройку и в целом нашу жизнь. Так что подписывайтесь, ссылочки оставлю в описании. Ну и еще одна неожиданная новость. Мы выставили на продажу наш фургон. Нам захотелось построить новый проект. Это будет что-то большое, тяжелое и полноприводное. Наш фургончик уже на Авито, я все подробно описал, расписал все переделки, доработки и так далее. Также у нас накопилось очень много материала во время постройки. И если вы очень захотите, мы это все смонтируем и сделаем отдельный выпуск непосредственно про постройку нашего кемпера. Мы будем очень рады, если наш фургон достанется в хорошие руки, и кто-то будет также наслаждаться процессом путешествий.